Привет всем любителям Nissan X-Trail. Кузов Т-31, 2011 год выпуска. Владею этой машиной уже полгода. И вот сейчас у меня появилась такая вот неприятная ситуация. Ну как неприятная, конечно, она лечится. Это скрип, гул рулевого, при повороте рулевого колеса. Выглядит это примерно вот так. Вычитал на форумах, как это лечить. Можно разобрать вал, не вал, а вот место, куда входит рулевой вал под ковриком, вот там вот под педалями, почистить резинку, смазать ее и поставить на место. Но это достаточно сложное мероприятие. Есть выход гораздо проще. ВДшка. Сейчас покажу, как это сделать. Убираем коврик. Надо его почистить. ВДшка. И вот добираемся до места, куда входит рулевой вал. Теперь нам надо снять вот этот пластиковый кожух. Конечно, лучше для этого подходит силиконовая смазка, но ее под рукой у меня нет, поэтому будем пользоваться ВДшкой. Ой-ой. Заливаем все, не жалея. ВДшки много не бывает. Заодно можно карданчик смазать. Ну все. Теперь собираем все на место. Коврик ставим на место. Снова заводим автомобиль. Проверяем. Никакого скрипа нет. Ничего разбирать не нужно. Прочищать, промывать. Брызгаем ВДшкой. Ну, конечно, лучше силиконовая смазка. Все-таки ВД она плохо смазывает. Но зато скрип устраняет превосходно. Считаю, что результат достойный. Стоит вашего внимания. Всем пока.